Всем привет! Я не знаю, какой это уже по счету день, и мы все еще продолжаем красить нашу квартиру. И пришло время красить мою комнату. Сейчас одна стена у меня синяя, вторая белая, и сейчас мы будем красить эту стену синюю белый цвет, а потом уже наносить голубую краску, вот. Я решила комнату свою красить не в голубой, а в кофейный цвет. Можно было оставить эту синюю стену, но все равно будут отличаться оттенки, и я так не хочу. Поэтому давайте приступим уже красить мою комнату. Вот поближе вам все покажу. Вот тут только этот кусочек синий, тут белое. Вот большая стена синяя. А тут уже начинается белая стена. Вот так все выглядит. Посмотрите на мое спальное место, вообще шикарное. Тут у нас клеенка уже разложена. Тут мой кот Ваня. Вот так тут ножницы у нас все тут лежит. Мы уже почти покрасили всю стену, и уже пора спать. И посмотрите, где я сегодня буду спать. Я просто соединила два дивана в гостиной. Вот, тут постелила все, и сегодня я буду тут спать. Зато кухня рядом. Ну, кстати, тут прикольно, у меня тут 4 стены, я точно не упаду, и довольно просторно. Завтра скажу, как мне спалось на диване, двух диванах. Встретимся завтра. Всем привет, уже утро. Мне, честно говоря, не очень спалось на диване, у меня все болит просто. Я не очень выспалась, так как кот мявкал, хотел на улицу. И, в общем, вот так сейчас выглядит наша стена. На камере, в принципе, уже она голубая, но это не так. Ну, в принципе, она голубая, конечно, но она не белая, не синяя и вообще плохо покрашена, но мы просто покрасили вот так быстро в белый цвет, просто чтобы голубая краска перекрыла этот цвет, потому что, например, синий цвет она бы не перекрыла. Поэтому сейчас нам нужно только докрасить синие края, вот тут внизу, и вот там вверху еще есть. И будем красить голубой цвет эту стену, вот. А потом уже и все другое будем красить. Вот так. Так что давайте начнем. Кстати, еще одно. У меня вот как раз же стоит, сейчас покажу. Вот стоит кровать. Вот. Кровать стоит одна, и тут типа 2 матраса, она двухэтажная. И, в общем, я вот проснулась и решила, что я буду спать сегодня на ней, потому что тут гораздо уютней, и
мягче. Так что буду, наверное, сегодня спать на ней. Кстати, очень прикольно на двухэтажной кровати спать. Ну, в принципе, все. Давайте продолжать красить. If you ride with me, I gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love. Мы зачищали стену, и, короче, мы обнаружили старую краску белую. Можно было даже не закрашивать. Вот, и вот тут тоже много. Я уже все края белым покрасила, и теперь мы уже начали красить валиком в голубой цвет. Уже красивее выглядит, но нам потом нужно будет сделать еще второй слой. Поэтому сейчас я буду красить валиком все остальное. Снова начали отпадать куски от стены. Вот, ой, там, где я красила. Так что надо ее снова, вот эти все, закрасить. Вот одну я уже закрасила. И вот эти надо закрасить. Короче, мы закончили красить одну стену, первый слой. Вот, сейчас вот так выглядит все. Вот. Вот это мы все покрасили, и осталась еще половина стены, та, что уже белая. Вот. Завтра все переместим вот сюда, как раз, точнее вот сюда. Вот. И будем, кстати, рисовать облачки. Думаю, завтра мы уже все закончим. Тут я сегодня буду спать. В маминой комнате мы поставили мою же кровать. Вот, это моя кровать, вот тут мамина. Котик. Вот так. Мы уже покрасили второй слой. У нас одна стена полностью готова. Почти полностью, потому что у меня будут еще нарисованы облачки. Мы заказали трафарет. Вот. Такой трафарет мы заказали в виде облачек. И сейчас будем наносить все на стену.
И они, соответственно, будут белые. У нас все равно очень много белой краски, поэтому как раз будем использовать ее по чуть-чуть. В общем, давайте приступать к делу и рисовать облачки. Мы уже с мамой начали рисовать облачко, вот эту стену и вот эту маленькую стену. Вот так у нас получилось, мне безумно нравится. Напишите, как вам. Все, мы докрасили полностью всю эту стену. Перенесли кровать на эту сторону. И будем сейчас красить вторую сторону. Она сейчас полностью белая. В общем, так. И сегодня мы нанесем только первый слой голубой краски на другую стену. И, возможно, завтра уже второй, да. Вот. А так, эта стена полностью готова, и она мне очень нравится. Стало прям так уютно и очень красиво. Я, короче, еще... Я хочу на Амазоне заказать какие-то картинки, картины. Ну или не на Амазоне, но посмотрим. Какие-то декорации, гирляндочки, чтобы было красиво. Ну, в принципе, и так красиво, но я хочу чего-нибудь большего, вот. А то одни облака и все. Ладно. Короче, давайте красить уже вторую стену. А вот так выглядит вторая стена, полностью белая сейчас. Тут у нас стоят два шкафа. Мы покрасим голубой краской там. Это будет очень сложно, потому что их очень сложно перетягивать, их очень сложно переставлять. Вот, они очень тяжелые. Поэтому мы попытаемся покрасить там голубой краской, а облака мы, наверное, там рисовать не будем. Потому что нету смысла, все равно их не будет видно за шкафом. Вот. За кроватью я, да, нарисовала, но не важно. За шкафом, думаю, можно не рисовать. Мы уже все подготовили, вот. Краска и клеенка, вот. И вот тут еще небольшой кусочек. Сейчас будем красить. Сегодня мы вот столько покрасили немного. Не докрасили все края, вот, первого слоя. Ну, завтра закончим первый слой точно. Вот так я все докрасила. Вот, вот, вот. Вот так все докрасила. Теперь красота. Всем привет! Вот и настало время красить мамину комнату. Мы уже все подготовили, разложили клеенку, помыли стены, очистили стены и будем уже красить зеленой краской. Вот наш процесс.
попросила Валика. И вот Валик это сделал. Просто снял стену, снял краску. Вот. Теперь снова нужно все замазывать. Надеюсь, он больше ничего не снимет. Вот так. Все зеленое. I don't even know if you can handle it. All I know is you can handle it. I don't even know if you can handle it. All you are, yeah. I don't even know if you can handle it. All I know is you can handle it. I don't even know if you can handle it. Короче, она постоянно делает это. Смотрите просто. Сейчас. Вот. Вот. И вот тут еще много было. Некоторые я уже позакрашивала. Но сейчас вижу, что тут еще куча всего. Смотрите, какие пробелы. Тут белые такие. О. Короче. Просто жесть. Важно. I don't even know if you can handle it. All I know is you can handle it. I don't even know if you can handle it. All you are. Короче, почти все покрасили. Ну, так. Ну вот, эту стену почти докрасили, только вверху останется. Но у нас тут же также есть та стена. Так что первый слой, я не знаю, мы сегодня закончим или нет. Посмотрим. Ну, а пока что. I don't even know if you can handle it. All I know is you can handle it. I don't even know if you can handle it. Короче, вернусь к вам. Так закончу первый слой. А это не знаю, будет сегодня или завтра. Так что до встречи. Хочу включать к вам раньше, потому что это шоу-контент. Я забыла завязать волосы. Не знаю, как можно было забыть, но посмотрите. Вот последствия незавязанных волос. Теперь тут краска, так что бегу быстро отмывать. Все. Короче, я вроде бы отмыла волосы. Вот. Но я все равно сегодня буду еще мыть голову, так что посмотрим уже завтрак, чтобы с моими волосами. Короче, теперь точно встретимся уже, когда нанесу первый слой по всей комнате. Вот. Все. Мы уже все докрасили. Посмотрите, как выглядит мамина комната. Светло-зеленого цвета. Вот. Если честно, он выглядит почти как голубой мой цвет в комнате. Вот так. Все очень красивенько. Были, конечно, проблемы с маминой стеной, потому что тут были еще обои. Много слоев обоев. И когда наносишь краску, то они просто все слезают. И просто жесть. Мы очень долго все красили, потому что просто куски стены обоев падали, когда мы красили. Нужно было еще раз красить. Короче, вот. Но все-таки мы все покрасили. Скоро будем красить кухню. Всем привет! Сегодня мы уже начинаем красить кухню в белый цвет. А кухню мы все равно решили красить не белым цветом, а салатовым, зеленым. Мы уже все подготовили. Я положила бумагу вместо клеенки. У нас она уже закончилась. Я взяла бумагу с посылок от Амазона. Вот. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so down, wasted out of our minds until we're happy. Until we're happy. Whether it's good or it's bad or it's wrong. Вот мы уже докрасили кухню.
Вот так она выглядит, просто белые стены. Если честно, вообще не видно, что что-то изменилось, но немного лучше стало. Вот. На этом мой ремонт квартиры закончился. Мы покрасили все стены, кроме гостиной, потому что там нормальные стены, есть обои даже, и там все красиво. Если вам понравилось, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал и пишите, какие видео мне дальше вам снимать.